Ага, вирус, так? Сейчас легко, спокойно, тепло. С вами всегда спокойно. Хорошо, благодарю, Свет. Светлана, месяц кашлю. Кашель всегда, когда обида и невысказанность. Обида может быть на себя, ну, на других понятно, но тут даже скорее на себя, что на себя, на судьбу, что не так получается, как хочется. И невысказанность, знаете, как вот кашель — это как крик души, крик «услышьте меня, услышьте мою боль». И недовольство собой, и услышьте меня. Лекарство — любовь и благодарность себе. Я вот сегодня начинала урок, и повторюсь, я делаю все наилучшим образом. Если даже сейчас ничего как бы не делаю, в плане бизнеса, работы, кто-то работает, кто-то остался без работы, кто-то в поиске. Вы можете себя ругать и говорить, ну надо же двигаться вперед, надо же что-то делать, или что-то делается, но вам кажется этого недостаточно. Надо быстрее бежать вперед, детей содержать, или просто нужно реализовать себя. Вас нет. Форма есть, да, но через эту форму жизнь реализует себя наилучшим образом. И если у вас пауза длится год, два, три, у кого-то месяц или день, два, три, вам кажется много, помните, ни одна пауза просто так не бывает пустой, не бывает пустых пауз. Вы накапливаете энергию, но вы поймете это потом. А сейчас вы не любите себя, вы не любите себя, вы не хвалите себя. И поэтому организм так демонстрирует. Кашель — это обида и невысказанность, как и горло больное. Это социум, это общение, это контакты. Когда люди болеют, это обиженность, знаете, выражение «наступил на горло». Вот кашель, легкие — это там же. Это 4-я чакра, к тому же. Это сердце, это анахата, это любовь. Это перекресток между духовностью и физическим нашим существованием. Поэтому хвалите себя, хвалите. Даже за то, что, по вашему мнению, хвалить нельзя или не нужно. Помните в себе, памятуйте, что вы не просто человек, вы Бог, любимый мой, Бог. Вы, кто рядом со мной, вы готовы это услышать. Вы готовы услышать о том, что вы божественны. Не просто божественны, а вы боги с безграничными возможностями, вездесущные и всезнающие в прямом смысле слова. И Бог наилучшим образом все делает для вас сегодня и всегда. Поэтому хвалите себя и будьте здоровы.